2010 выдался богатым на выборы. В начале года голосуем за президента, в мае выбираем власть на местах. Новогодние праздники остались позади, но сюрпризы, а вместе с ними и порцию мишуры, днепропетровцы еще получат. Днепропетровск – 13-й в рейтинге городов, комфортных для проживания. Этот рейтинг составил авторитетный журнал «Фокус». Позорную, да еще и несчастливую строчку мегаполис занял из-за плохой экологической ситуации и неразвитой инфраструктуры. И тем не менее, 2010-й для Днепропетровска юбилейный. Десятилетие на должности будет отмечать городской голова Иван Куличенко. Вообще, выборы мэра в Днепропетровске, ни одних выборов конкурентных, кроме, вот можем вспомнить там ситуацию, когда Балашов баллотировался в мэра, конкурентных не было. Было такое тихое сонное политическое болото. Есть о чем отчитаться, есть очень красивые цифры, которые можно опубликовать. Сделали освещение на 70 улицах красота. Даже житель, у которого на его улице нет освещения, и то он задумается. Вот уже 70 улиц сделали, может, рано или поздно и к моей дойдет очередь. Значит, что-то таки доделает. Во всех направлениях что-то доделается. Ну, вот это вот первичная оценка, которую дают обычно горожане, что мусор не убирается, дороги плохие и с отоплением не все в порядке, она более правильная. друга с праздником. Люди желают процветания и благополучия. Благополучие для города – это качество жизни в нем. Дороги, состояние жилищно-коммунального хозяйства, городской транспорт, качество питьевой воды – основные мерила благосостояния. Мы сейчас опять видим, что звучит достаточно большое количество число аргументов в пользу того, что вот у нас мэр Они звучат действительно впечатлительно, потому что если там есть рядовой житель города, который думает, ага, вот улица у нас не ремонтируется, и тут на него вываливается поток информации, что у нас в этом году там потрачено там 200 миллионов гривен на ремонт дорог, отремонтировано 73 километра дорог, сделано то-то, то-то. Человек думает о том, что у нас плохо с коммуналкой, холодно у него в квартире, а тут на него вываливается информация о том, что у нас 16 котелин новых поставлено, заменено сколько-то километров дорог и так далее, и так далее. Благодаря этому создается впечатление, что условия контракта выполняются. Но на самом деле вот, вот это вот первое впечатление, что дороги плохие, оно является более правильным, чем то, которое возникает под влиянием вот этих всех цифр. Январь 2006-го. Днепропетровск парализован на несколько суток. Общественный транспорт стоит. Тысячи горожан-заложников непогоды оказались запертыми в собственных жилищах. Коммунальные службы фактически утратили контроль над ситуацией. В 2009-м ситуация аналогичная – Однако профильному заместителю городского головы оптимизма не занимать. Чиновник не признает очередного фиаско. Та задача, которая была, она все равно выполнена. Задача поставлена обеспечить в городе Днепропетровске проезд всех видов транспорта. Значит, эта задача, с этой задачей, коммунальные службы практически все справились. Да, есть затруднения, есть проблемы, есть сложности, но ни на одной э, улице э, полной полного остановки движения нет. Однако обычные автомобилисты, среди них и районные депутаты, утверждают, именно просчеты в руководстве снегоуборочной компании снова привели к дорожному коллапсу. Дорожные службы, которые следят за состоянием дорожного покрытия, не обеспечили вчера должное состояние дорожного покрытия. Фуры стояли, и никто не оказал им помощи. Самостоятельно они выбирались из той беды, которой они попали там. Проблема у нас не в отсутствии техники. У нас проблема, скорее всего, из-за отсутствия оплаты и отсутствия дисциплины исполнительской. Вот в этом проблема. Безусловно, когда снег только начинал падать, его нужно было не посыпать, его нужно было убирать. Неубранный вовремя снег, он укатывался колесами автомобиля и превращается в брусчатку. Потом его убрать невозможно. До тротуаров очередь так и не дошла. Результат – толпы пострадавших в больницах города. Еле-еле двигаемся. А, Я первый раз вышла на улицу. Як yeah. yeah. коляской по таким неможливо. Ці десять років, доки при владі в Дніпропетровську знаходиться мер Іван Куличенко і його команда, наше місто кожну зиму зустрічає як маленький комунальний апокаліпсис. Бадьора звітують напередодні зими про 100% готовність всіх комунальних служб. І під впливом негоди, під черговим снігопадом, желедицею зупиняється, стоїть весь міський транспорт, рвуться мережі. Унеможливлена нормальна життєдіяльність міста, тоді вони просто напросто розводять руками і кажуть, ви знаєте, в усьому винувата негода. Я думаю, що автомобілістам треба було би скинутися і профінансувати позачергові вибори дороги це віддільна тема, вона настується пріоритетом і весь об'єм средств, які ми отримаємо від поступлення. За оплату использования транспортных средств, транспортный налог так называемый, все 100% работ будет использованы только на дороге. Угу. Кроме этого, мы готовим займ 50 миллионов, он тоже 100% будет использован на дорогах. До сих пор в Днепропетровске применяется преимущественно латочный ремонт дорожного покрытия. Реконструировали комплексно лишь несколько центральных улиц, и то с нарушениями сэкономили на ливневках. Это грубейшее нарушение при строительстве, потому что, скажем, как только начинается осенний-зимний период, вода замерзает, оттаивает, микротрещины. Однако есть дороги-исключения. Проспект Гагарина, к примеру, коммунальщики ремонтируют по нескольку раз в год. Повезло и этому переулку. Дорога в частном секторе в отличном состоянии. Отремонтировали у нас проспект Гагарина, и вот этот участок дороги, вот здесь у нас в этом доме живет Иван Иванович Куличенко. Отремонтировала отремонтировал только подъезд к своему дому. Внизу там ужасные ямы. На вопрос, почему же до сих пор состояние всех остальных дорог такое ужасное, особенно в сравнении с другими городами, мэр отвечает так. У нас много мостов. Львиная доля денег городского бюджета идет именно на их ремонт. Абсолютна більшість цих коштів, понад 90%, які спрямовувалися на капітальний ремонт наших Дніпропетровських мостів, вони виділялися ще при минулому губернаторі, поза минулому губернаторі і надходили із державного бюджету. І за словами міського голови полягає лише в тому, що він брав участь у прирізанні червоних стрічок. Завданням діючої міської влади є, поза всяким сумнівом, турбуватися і стежити. В якому техничному инженерному стане находятся такие важные транспортные инженерные споруды, как мосты через Днепр? А насколько мы не інженерний стан станции, споруд дозволяє бажати кращого. Координатор общественной организации не голословен. Личные исследования дайвера Александра подтверждают слова Андрея Денисенко. Куски конструкции подводной части опор торчат размытые водой до металла. Из 38 ни одной в нормальном состоянии. На глубине 4-5 метров основание опоры разрушено. Видно арматуру. Разница между верховой и низовой части составляет 4-5 метров. Это значительный подмывок. Еще один ч...